Ебать! Она такая. Вопрос такой, разрешается ли перевозка людей в прицепе дачи? Не разрешается. Ёбаный в рот, блядь! Что давать ему буду одному, целовать себя, быть нежнее. Бежать без света огней, мечтою раствориться. Просто помолчать, Чтоб пидор, блядь! забыться. На это заправка? Заебись. Блядь. Не зацепила? Неа. И чё? Ты чё, баран, блядь? Сука, ну куда ты, ёбаный в рот, блядь?
есть нахуй. Ну давай. Съебался, бля.